Трамп поговорил с Путиным. Это был самый плохой их разговор за все время знакомства. Самый плохой. Потому что Путин сказал, что он не отступит от цели так называемого СВО, так называемой СВО, и он будет идти до конца. Это было 3 числа вечером. 3 ночью по Украине Россия выпустила небывалый шквал ракет и дронов. Я думаю, что такой атаки не было еще никогда. По насыщенности, по комбинированности, по маневренности. Думаю, что никогда. Значит, что это значит на простом языке? Путин поговорил с Трампом. Трамп ему, видно, сказал, что Владимир, давай же переговоры, давай мир, как нам бы хотелось. Тот сказал, нет, такого не будет. Отказал Трампу и ударил по Украине небывалым количеством ракет и дронов, показав, чихал я на тебя, чихал я на твою Америку. Вот мы им сейчас вот так, сразу после разговора с тобой, вот мы им сейчас так ответим. И как раз у тебя же этой ночью 4 июля, День независимости США, на тебе, к Дню независимости США, чтоб знал наших. Я трактую это только так. У меня другого варианта нет. Таким образом, Путин отхлестал Трампа по щекам прилюдно. Я называю вещи своими именами. На глазах у всего мира. И, конечно, Трамп это понял. А как тут не понять? Тут все понятно, слушайте. И, конечно, это возмутило его соратников и тех, кто стоит за Трампом. Это люди, которые находятся в тени, это люди, чьих фамилий, широкая общественность, как правило, не знает. Это выглядит возмутительно, когда какой-то полудурок из коррупционно нефтегазонесущей страны, которая ничего не может, то есть мудила старая, которая руководит страной импотентом, когда он такое творит на глазах у всего мира и хлещет президента США, самой великой и мощной страны мира, по щекам, это вызывает нехорошую ответную реакцию.